В эфире программа «Новости», в студии Василий Радченко. Здравствуйте и коротко о главных темах выпуска. Общероссийских ограничений на время борьбы с коронавирусом не будет. Президент Владимир Путин рассказал о дальнейших мерах по борьбе с COVID-19 в стране. Правительство России пообещало бизнесу отсрочку по аренде теперь и коммерческой недвижимости. Арендодателям в ответ обещают послабление в уплате имущественного налога. Первую партию гуманитарной помощи из Китая привезли в Якутск. В целом из Поднебесной на нужды страны доставили более 2,5 десятков тонн помощи. Общероссийских ограничений на время борьбы с коронавирусом не будет. Владимир Путин провел встречу Совета Безопасности в режиме видеоконференц-связи в Москве. Путин отметил, что не стоит директивно закрывать все учреждения и предприятия на всей территории страны, так как обстановка отличается от региона к региону. Он рассказал, что, к примеру, в республике Алтай нет зарегистрированных случаев заражения коронавирусом. Экономика и так находится в сложном положении, поэтому каких-то общих директивных указаний, которые подрывают экономическую деятельность, давать не стоит. С другой стороны, необходимо наладить взаимодействие между руководством городов, регионов и федеральными органами власти, отметил президент. Всего в стране, по последним данным, зафиксировано 4149 случаев заболевания COVID-19. Из них 34 с летальным исходом. Удалось вылечить 281 человека. Губернаторам необходимо оказывать всяческую поддержку. В ваших руках огромные административные и информационные ресурсы. И все их нужно направить на поддержку руководителей регионов Российской Федерации. Сегодня, в условиях, когда мы продолжаем бороться с коронавирусной инфекцией, а значительная часть нагрузки будет находиться в регионах, нам очень важно обеспечить взаимодействие между всеми уровнями власти, между муниципальным, региональным и федеральным. Более 200 анализов проверено за сутки в Якутии, и все они отрицательные. Об этом Айсен Николаев рассказал в ходе ежедневного брифинга по эпидобстановке в регионе. Он отметил, что начала работу лаборатория в Нерингре. В целом обстановка осталась неизменной, новых больных не выявлено. 4 человека вылечены от коронавирусной инфекции, 11 остаются под наблюдением врачей Якутской клинической больницы. У нас ситуация по коронавирусной инфекции со вчерашнего дня не изменилась. У нас также 11 заболевших, 4 выздоровевших. За вчерашний день проведено 247 анализов, все отрицательные. Хорошо то, что у нас лаборатория в Нерингре начала работать. В первую очередь, конечно же, анализам будут подвергаться те, кто непосредственно занят на борьбе с коронавирусной инфекцией, то есть это медики. Вот. Мы надеемся, что в Мирном у нас такая же лаборатория аналогичная по забору анализов начнет работать уже с понедельника. Айсен Николаев рассказал о помощи, которую оказывают региональные компании и конкретные лица. Глава отметил группу компаний «Сите», которые передали несколько тысяч защитных костюмов для нужд здравоохранения региона. Также Айсен Николаев рассказал, что генеральный директор компании «Алроса» Сергей Иванов продал половину принадлежащих ему лично акций компании «Алмазного гиганта» и свыше 18,5 миллионов рублей сейчас направляет на решение задач по оснащению учреждений Мирнинского района. Это закупка медикаментов, средств индивидуальной защиты и медицинского оборудования. Хорошо то, что продолжается акция помощи нашим медицинским учреждениям со стороны крупных компаний. Хочу отметить и группу компаний «Сите», которые несколько тысяч защитных костюмов передали тоже для нужд здравоохранения республики. Ну и, конечно же, особо хочу отметить генерального директора компании «Алроса» Сергея Иванова, который продал половину принадлежащих ему лично акции компании «Алроса» и свыше 18,5 миллионов рублей сейчас направляет на решение задач по оснащению учреждений Мирнинского района, оснащение как раз закупом медикаментов, средств индивидуальной защиты, медицинское оборудование. Это очень такой, знаете, тоже очень хороший шаг. Уверен, что и в дальнейшем крупнейшие компании, работающие на территории Якутии, будут помогать нашим учреждениям здравоохранения, нашим медикам, которые сегодня, еще раз говорю, ведут реальную борьбу с коронавирусной инфекцией.
Первую партию гуманитарной помощи из китайской провинции Хэйлунцзянь привезли в Якутск. По сообщению главы региона, она включает в себя маски, респираторы и средства индивидуальной защиты. Всего Якутия закупила 5 миллионов масок. Ранее наш регион оказывал помощь провинции Хэйлунцзянь в борьбе с коронавирусом. Поэтому китайская сторона быстро откликнулась на помощь якутянам. Данные средства защиты будут направлены для нужд Министерства здравоохранения региона. Мы, в свою очередь, хотели бы поблагодарить наших коллег, что действительно по нашей просьбе первые отозвались и сделали такую помощь. Я могу отметить то, что Республика Саха-Якутия один из первых регионов Российской Федерации, который получил гуманитарную помощь именно от регионов Китайской Народной Республики. Также Китай доставил на нужды всей страны 26 тонн гуманитарной помощи для борьбы с COVID-19. Об этом сообщается на сайте Минпромторга. В гуманитарный груз вошли медицинские маски, респираторы, защитные костюмы, одноразовые перчатки, бахилы и инфракрасные термометры. Для дальнейшего распределения груз направят в медицинский центр имени Пирогова. Минпромторг напомнил, что в феврале Россия оказала гуманитарную помощь китайской стороне. В город Ухань, где началось распространение коронавируса, направили груз весом 23 тонны с защитными и медицинскими средствами. Патриарх Кирилл объехал Москву с молитвой от коронавируса. Он совершил ход с иконой Богоматери Умиления, считающейся чудотворной, и помолился об избавлении от COVID-19. Ранее патриарх Кирилл в своем обращении призвал верующих и церковнослужителей усилить молитву об ограждении людей от вредоносного поверья и также молиться за тех, кто с ним борется. Также глава Русской Православной Церкви попросил верующих терпеливо переносить посетившую нас скорбь в виде ограничения из-за коронавируса. Священники Якутской епархии с 16 часов по благословению владыки совершат объезд города с древней и почитаемой иконой Умиления града Якутская. К другим темам. Первый зампред правительства Алексей Колодезников будет исполнять обязанности председателя правительства Якутии. Об этом в своем твиттер написал глава региона А.С.Н. Николаев. Бывший глава якутского Кабмина Владимир Солодов назначен временно исполняющим обязанности губернатора Камчатского края. В связи с заявлением бывшего руководителя региона Владимира Илюхина о досрочном прекращении полномочий президент России принял его отставку по собственному желанию и назначил бывшего премьер-министра Якутии Владимира Солодова временно исполняющим обязанности губернатора Камчатского края до вступления в должность избранного лица. Премьер-министр России Михаил Мишустин пообещал бизнесу отсрочку по аренде коммерческой недвижимости. Раньше отсрочка по платежам касалась только тех компаний, которые брали имущество в аренду у государства. Интересы же собственников недвижимости также учтут. Им обещают скидку по налогу на имущество. Об этом премьер сообщил во время телеконференции правительства. Фирмы, по его словам, в течение полугода будут платить аренду в зависимости от своих фактических доходов. Накопленную ранее задолженность они смогут погасить в течение года в рассрочку. В борьбе с опасной болезнью. Предприятия малого и среднего бизнеса в пострадавших из-за ситуации с коронавирусом отраслях могут получить кредит под 0% для выплат заработных плат сотрудникам. Расчет производится исходя из одного минимального размера оплаты труда на каждого сотрудника. Об этом заявил глава Минэкономразвития Максим Решетников в ходе брифинга в правительстве. Максимальный срок, на который можно оформить заем, полгода. По прошествию 6 месяцев этот кредит будет оформлен под льготный процент – 4%. Общий объем программы составляет 150 миллиардов рублей. Она рассчитана на охват 1,5 миллиона занятых человек. В сложившейся ситуации предприниматели вынуждены искать выходы. Многие торговые точки закрыты, другие сокращают объемы производства. А кто-то продолжает оставаться на плаву. Сергей Михедов поговорил с одним из молодых предпринимателей и узнал, что может помочь бизнесу. Артур Аржаков в бизнесе уже 4 года. Компания «Ягоды Якутии», у руля которой он стоит, производит сиропы, варенье и воду под известной практически каждому якутянину торговой маркой «Кюн». Кроме того, предприятие реализует мясные полуфабрикаты и доставляет готовую еду. Все производство экологически чистое и только из местного сырья. По словам Артура, ограничительные меры в связи с COVID-19 серьезно сказались на его деле. Падение покупательского спроса очень заметно на продукцию местного производства, на довольно дорогую продукцию. Да? У нас, получается, есть очевидное снижение продаж
Вот сейчас мы так понимаем, что люди больше ориентированы на удовлетворение своих первичных потребностей. Сократились объемы производства, соответственно, и технологи в цехах работают меньше. В неделю 4 рабочих дня вместо 6. Все на производстве трудятся в масках. Усилены и санитарные правила. Генеральные уборки раньше были раз в неделю, теперь у нас каждый день идет апробация, санация всего помещения. Бактерицидные лампы у нас сейчас работают в присутствии людей. Ну и дезинфекция у нас идет 2-3 раза в день. А раньше это делались в конце рабочего дня. Трудностей прибавилось, но, как известно, кто ищет выход, тот всегда его найдет. Не зря предприниматели от слова «предпринимать». Теперь основной акцент вместо розничной торговли компания «Ягоды Якутии» делает на доставку продукции прямо до дверей, причем бесконтактным способом. Чаще всего люди берут готовые и также замороженные продукты. Это манты, бузы, китайские пельмени, также местные и фарш. Все это через телефон, то есть у курьера тоже есть в телефоне эта программа, которой мы пользуемся, и он видит то, что есть заказ, и то есть мы даже не контактируем между собой. То есть это все делается удаленно. Рассуждая о возможных выходах из ситуации, то, конечно, Артур рассчитывает в первую очередь на себя и знает, какие меры поддержки точно помогут малому и среднему бизнесу не оказаться на дне. Сейчас очень много зависит от тех мер поддержки, которые наше республиканское руководство разработает для нас, да. Сейчас надо конкретно говорить о каникулах, то есть если это кредиты, то о времени, когда проценты не начисляются. Если это аренда, то это аренда, которая не начисляется. Если это налоги, то если за прошлые периоды, например, то это отсрочка платежа может быть, но налоги, которые начисляются в этом году, это должны быть каникулы. Предварительно режим введенных ограничений сохранится как минимум до конца следующей недели. Многим предпринимателям приходится затянуть пояса, приспособиться и продолжить поиск новых возможностей. Ведь после преодоления трудностей навсегда остается опыт, а для бизнеса это бесценный ресурс. Впрочем, как и для любого дела. Сергей Михедов, Григорий Николаев, Якутск. На Якутской ГРЭС введен режим повышенной готовности. На местах остаются весь персонал и оборудование, чтобы обеспечивать круглосуточную подачу тепла и света. На станции усилены меры по защите здоровья персонала. Ежедневно медик при входе производит замер температуры тела каждого входящего на территорию станции. В процессе смены организован трехразовый замер температуры сотрудников. Созданы условия работы максимально быстро выявить заболевших на предприятии и в кратчайшие сроки изолировать их от основного персонала. Вход на территорию станции строго ограничен. Кроме того, работа организована таким образом, что к минимуму сведены контакты сотрудников между собой. В целях безопасности и профилактики вирусных заболеваний на станции постоянно проводятся беседы с персоналом, постоянно обработка идет санитарная помещений, рабочих мест, обработка автобуса, доставляющего персонал на работу. Выданы всему персоналу маски. Ухудшение погоды ожидается в 10 районах Якутии. В ближайшие сутки в Оленёкском, Ленском, Мирнинском, Алекминском, Нюрбинском, Сунтарском, Вилюйском, Верхневилюйском районах ожидается порывистый ветер местами до 15-20 метров в секунду. Днем в Жиганском и Кобяйском районах порывы будут достигать 18-23 метров в секунду. Ожидается метель. Автомобилистам рекомендуется воздержаться от поездок до улучшения погодных условий. Айсен Николаев поздравил якутян с Днем охотника. В своем обращении он написал, что для жителей республики это особый праздник, потому что охота для якутян всегда была способом добычи пищи. От того, насколько умел и удачлив добытчик, в былые времена зависела жизнь всего его семейства, а то и всего рода. Сегодня в республике насчитывается почти 105 тысяч охотников. С каждым годом их число только растет. Но, как вы все знаете, из-за ситуации с распространением коронавирусной инфекции в стране рекомендовано запретить весеннюю охоту, и решение осталось за регионами. Призываю вас и ваших близких сегодня строго соблюдать режим самоизоляции, объявленный по всей республике. Потому что многое здесь все-таки зависит от нас самих, написал глава региона. На этом пока вся информация. До встречи в эфире.